Только за последние 2 месяца в республике зафиксировано более 25 пожаров. Несколько частных домов сгорели дотла. Чаще всего причиной возгорания становится старая электропроводка. По словам сотрудников Министерства по чрезвычайным ситуациям, люди в первую очередь должны проявлять бдительность и не оставлять включенные электроприборы без присмотра. Это связано с тем, что практически в Абхазии, в городских условиях, везде, даже уже и в сельских условиях, отопление только электричество. Вот. Поэтому употребляется много электроэнергии, а электропроводки порой десятилетиями не менялось, и при сильной нагрузке хозяин может это не заметить, и где-то очаг возгорания, и таких случаев очень много. Сложная ситуация сложилась особенно в селах Абхазии, так как там нет пожарных пунктов. Зачастую сотрудников МЧС уходит много времени, чтобы добраться до места возгорания. На сегодняшний день в республике всего 9 пожарно-спасательных подразделений, по 1 на каждом районе и по 2 в Гагарском и Сухумском. Пункты обеспечены всей необходимой техникой, но этого недостаточно. По словам министра по чрезвычайным ситуациям Льва Квициния, пока вопрос о создании пунктов пожарной безопасности в селах не стоит, так как у государства нет такой возможности. Вы знаете, на сегодняшний день открытие пожарных, допустим, пунктов, это нереально. Это связано с затратами, там должны быть люди, должны получать зарплату, определенная техника должна быть и так далее, и так далее. Мы говорим просто на сегодняшний день, каждый житель должен посмотреть у себя в доме, в каком состоянии находится электропроводка. Если в доме дети, надо их предупредить и говорить, как обращаться с огнем и так далее. Множество причин в случае пожара бывает, но в основном на сегодняшний день, с чем мы сталкиваемся, это вот электропроводка. В этом году количество пожаров по сравнению с прошлым увеличилось на 16%. За 2016 год по республике был 881 выезд по причине пожарной тревоги. К концу 2017 года уже 1034. Такая статистика не может не тревожить, говорят спасатели. Вот почему они часто проводят профилактические работы с населением. И мы хотели бы обратиться к населению, к нашим гражданам с просьбой обратить на это большое особое внимание, потому что лучше сегодня каждый у себя дома проверить электропроводку, обратиться за помощью главе села, района. Лучше обойтись пока наименьшими затратами, нежели, как к великому сожалению бывает, полностью сгорел дом, люди остались без крыши. Лицензирование организаций, занимающихся установкой систем пожаротушения, стало необходимым в связи с участившимися пожарами. Сегодня в Абхазии подобных организаций, которые не зарегистрированы в МЧС, множество. Более того, некоторые из них не имеют профессиональных навыков, и система, которую они устанавливают, часто выходит из строя. Теперь для получения разрешения на установку системы пожаротушения в местах большого скопления людей подобные организации будут проверяться на профпригодность. В Абхазии строится много серьезных объектов, и поэтому к этому вопросу очень надо осторожно и требовательно относиться. Там должен быть обязательно об образовании диплом, техническое образование должно быть. Они должны иметь все необходимые средства для выполнения тех или иных задач. И самое важное, что и в дальнейшем, после включения сигнализации и так далее, они должны вести дальше. Потому что сегодня одна организация коммерческая установила сигнализацию, они уехали, сигнализация, все в этой жизни ломается, портится, а потом приходится другим этим вопросом заниматься. Как было сообщено на пресс-конференции, в скором времени штрафы за несоблюдение правил пожарной безопасности будут увеличены до 12 тысяч рублей. Сария Смыр, Леона Адлиба, Абхазское телевидение.